Давай. ну власне кажучи, сьогоднішній день не пройшов даремно, тому що, як казав Зеров, ми змогли доторкнутися Адфонти до джерел, і Миколай відкрився для нас зовсім з іншого боку. Ну, поряд з тим, ми побачили, що ми можемо гордитися не тільки особистостями, котрих. Сьогодні відвідали, але ще й людей, котрі поряд з нами живі, це працівники музею, якими дійсно можна пишатися. От Миколаю ми пишаємося Миколаївом, і сучасними жителями його також. Дуже дуже сподобалась екскурсія, І незважаючи на погодні умови, дуже багато емоцій, тому що дійсно матеріал цікавий. Э, такие зупинки цикавые и ну эмоции переполняют профаные эмоции видите какие экскурсии и так, чтобы блюда были обизненными в истории нашего места слава богу, что подают случаи, когда на первый взгляд обязательное мероприятие превратилось в три часа с удовольствия и история заиграла красками живой жизни и спасибо, что вы нас организовали мы очень счастливы и очень довольны если описать состояние сейчас, это состояние фейерверка в душе. Потому что столько эмоций, сколько получили сегодня. Ну, я хочу сказать, я давно от счастья такого от просто путешествия не получала. Хотя, именно путешествия по Николаю. Потому что наша жизнь, она настолько обыденная. Сел в маршрутку, доехал на работу, вечером обратный путь. Спасибо вам большое, и я надеюсь, что все вы меня поддержите, что это будет не наше последнее путешение.